Всем огромный привет! Все как всегда, я с Джессей на улице. Смотрите, не знаю, видно цвет или не видно, как показать. Вот, может быть, так видно. Не знаю, я сейчас вообще ничего не вижу, солнце мне светит прям в глаза. Вчера мы ходили поздравлять бабулю, поздравили ее, но она себя очень-очень плохо чувствовала, поэтому я не снимала. Знаете, старые люди там, такие уже не очень приятные снимки. Хотя я сделала фотографию на память, так как мало ли что. Вот. И мы потом с сестрой пошли по НМ, по магазинам кое-что купить. И зашли в Магнит Косметик. Был последний день, последняя суббота этого месяца. И, как всегда, 20% скидки. Мне особо ничего не нужно было. Но вот купила себе помаду Maybelline. Там еще влажные салфетки взяла. И Санокс для туалета. Купила себе вот такой персиковый цвет Maybelline, помадка, 199 рублей стоит. Я уже 100 лет себе ничего не покупала из помад. И перебирала свои помады, и они у меня какие-то все такие, знаете, мрачные, все сухие. Все, не знаю, какие-то уже, знаете, все надоело. Вот такое впечатление. Вернее, хотелось просто собрать все в кучу и выкинуть. Но, как всегда, жалко выкидывать. Погода у нас, как видите, чудесная. Я очень радуюсь нашей погоде. Ну вот смотрела сегодня Гидромедцентр, и на днях уже у нас будет похолодание, дожди пойдут. Ну, посмотрим, что будет, то и будет. Так что вот такая помадка. Мне сейчас так губы шелушатся, но это осень, витаминоз и все остальное. Летом нужно было есть побольше витаминов, а я ела только овощи. Фруктов почему-то, не знаю, очень мало съела за это лето. Сейчас едим хурму, яблоки, в них витаминов мало. И вот задумываюсь о том, что надо уже отдельно заказывать витамины. Не полностью там витаминный комплекс, а именно какие-то там витамин D, витамин С. Вот надо себе уже это все прикупить. Вчера зашла в аптеку, хотела купить витамин С, а нету. Может быть, других есть. Я в другую не заходила, потому что так все быстро-быстро. Вот уже задумалась о том, что нужно принимать витамины, потому что за 40 надо. Да и молодым сейчас это все надо. Сейчас у нас нехватка со всеми этими витаминами уже с детства у детей. Уже, знаете, как-то как заложено все. Идем, здесь тенечек. И хотела рассказать про Злату. Злата, смотрите, уже у нас деревья лысеют. Желтеют, лысеют. Осень все-таки свое берет. Хотя там еще вдалеке зеленые листочки. Вот. Со Златкой. Ровно в то воскресенье, уже неделя прошла, мы заболели, мы кашляли, вроде бы как очень сухой кашель был. Поехали мы к врачу в понедельник, нам назначили лечение. Лечились мы неделю до пятницы, и все хуже и хуже, ничего лучше не становилось. И, это просто кошмар. Перешло в то, что уже ночные начались у нас приступы, мы не спим ночами, а лекарство, вот то, что нам выписал врач, оно вообще никак не помогает. Вот просто, я не знаю, что за врачи. Во-первых, вот когда ты приходишь первоначально, я даже снимала на это видео, нас отправили в какой-то бокс, принимал какой-то врач, и ей, вот знаете, такое впечатление, что ей было все равно. Она куда-то спешила, видимо, у нее уже все, конец рабочего дня был. И так, абы как, ой, давайте вот это, давайте это, вот просто. И что, это лечение нам абсолютно не помогло, абсолютно. И за неделю мы не вылечились, в школу мы, соответственно, в понедельник не идем. И я уже не знаю, я уже подумываю о том, что надо ехать к платному врачу, педиатру. Может быть, он что-то путнее нам расскажет. Хотя тоже и платные есть, знаете, только выманивают деньги и все. Хочется найти нормального врача, чтобы вот он подсказал. В пятницу мы были у своего лечащего врача. Она послушала ее, посмотрела, говорит, горло у вас уже получше, хрипов нет, но тяжелое дыхание. И назначила нам дышать пульмикортом и бердуалом. И
прыскать мироместином. Все мы это делаем. Ночью у нас прекратились приступы, но днем она кашляет, как и кашляла. И не переходит он в мокрый, чтобы уже отхаркивалось. Вот если уже отхаркиваться начнется, то уже шанс, что скоро уже пройдет этот кашель. А пока он еще у нас такой суховатый. Ну вот, не знаю, думаю, во вторник к нам на прием к этому врачу, что он нам на этот раз назначит. Девочки, спасибо вам большое, писали мне там, что нужно сделать. Вот думаю, да, вот редьку надо сегодня купить, с медом ее настоять. Муж мне говорит, что тоже уже сам в шоке, что в этот раз у нас так все это затяжное. Врач говорит, может у нее аллергия, может у нее то. Так вы же врачи, ну определитесь, давайте мы сдадим анализы, давайте мы что-то будем делать. Ну надо же как-то лечить ее, мы же не можем месяцами болеть и кашлять. И она уже устала от этого кашля, и мы уже все устали от ее кашля. Ну, что поделаешь. У нас вообще эта проблема идет с детства. Вот как она у нас 2 месяца ей было, у нее появился кашель, и мы не знали, что с ним делать. Нам назначали антибиотики, нам ставили и бронхит, и воспаление легких, что нам только не ставили. Потом мы попали в платную клинику, и там нас так залечили, что у ребенка в 7 месяцев была язва. Ну, она была небольшая, маленькая, и после этого мы еще потом лечили язву, и в конце концов мы попали уже в пульмологическое отделение, что нам уже ничего не помогало. Мы сдавали на аллергию, у нас ее не выявили, мы сдавали то, мы сдавали всякие там кишечные, мешечные, мы глотали кишку, что мы только не делали, не могли поставить нормальный диагноз и не могли назначить нам правильное лечение. В конце концов мы попали в пульмологическое отделение, уже просто ставили диагноз чуть ли не астматический кашель, или как-то так он называется, и там нам выявили, что у нее сфинктер не закрывается до конца. И она, так как девочка очень активная, то начинает бегать, скакать, у нее там начинает все колобродить, и поднимается вот желудочный сок на горло. Раздражается горло, начинается першение, она начинает кашлять, накашливает очень сильно много, и процесс необратимый. И причем мы сначала вылечили желудок, как бы успокоили ее там желудок, нам назначили кучу всего, и в то время как бы мы стали жить с тем, что у нее вот так, и выполняли все требования врача, и все было вроде бы и неплохо. Но мы болели, например, вот мы ходили в садик, мы неделю ходим, месяц мы кашляем, потом опять неделю мы ходим, месяц мы кашляем, мы нигде никогда не участвовали, так как у нее постоянно был этот кашель. Потом нам все говорили, что она перерастет, мы даже в школе вроде думали сделать ей операцию на этот сфинктер, чтобы не было никаких проблем, но нам сказали, что эту операцию делают, разрезают грудную клетку и делают ее намного позже, когда ребенок уже сформируется и вырастет. Ну, вроде бы как бы с каждым годом все у нас становилось лучше. И до этого мы болели как-то, неделю, 1,5 недели, и начинает кашель себя нормально вести. И помогало нам много, а в этот раз просто какой-то кошмар. Что мы уже только не пили, что мы только не пробовали, кашель никуда не исчезает. И вот меня беспокоит то, что он все время сухой. Ну вот, не знаю, сегодня посоветую, сколько. Скорее всего, наверное, мы завтра соберемся и поедем в это отделение, в пульмологическое отделение. Мы там лежали когда-то, и там есть врачи, именно связанные с легкими, с бронхами, которые толк знают, а не вот эти врачи, которые сидят в поликлинике и назначают всем все одинаковое, от всех, от кашля, значит, вот это, все. Идите ж индивидуально, у всех индивидуально. Я говорю, вот врачу говорю, почитайте. У нас вообще новый врач. Я говорю, почитайте ее историю болезни. Может, вас на что-то натолкнет, может быть, что-то вы нам назначите. И там было такое, что мы часто дышали эболайзером. Она, вот, вы будете дышать эболайзером. Ну, вот сейчас мы им дышим, посмотрим. Слава богу, она хоть ночами спит сейчас хорошо. Единственное, что, конечно, уже неделю школы она пропустила, и вот уже 2-ю неделю мы будем пропускать. Я не уверена, что
Ой, пойдем скоро в школу. Ну, все может быть, поэтому... Так, все, мой Джексик нагулялся, нажрался какой-то гадости. Я не успела за ним следить, пока я с вами тут разговариваю. Так что советуйте, комментируйте. Я все всегда читаю. Со всеми очень рада общаться. Ну ничего, все будет хорошо, я не унываю. Все замечательно. Погода отличная, ребенок выздоровеет. У Егорика первое собрание будет уже во всех техникумах. Было по 2 собрания, у нас только первое. Причем уже у них поменялся классный руководитель. Их классный руководитель, который им назначили с 1 сентября, его уже уволили, так как он не справлялся со своей работой. Но на самом деле мы не знали никакой информации. Мы вообще, как, знаете, вот какое-то отдельное государство, причем классный руководитель должен детей направлять. Это первый курс, они еще ничего не знают, и поэтому как вот их можно пустить на самотек? Они сами узнавали, где, в какой аудитории у них будет сейчас пара, сами узнавали все. А он так, шалтай-болтай был. И вот в конце концов директор уже увидел это сама, и его уволили. Сейчас у нас новый классный руководитель, очень хороший, между прочим. И она вот сейчас будет проводить собрание. Мы наконец-таки хоть узнаем, что и как наши дети учатся, какое у них поведение и что вообще происходит у них в техникуме. Потому что до этого никто не мог никуда достучаться, только информация шла от детей. Так что вот 9 сентября будет на следующем, через неделю. У нас начали выдавать вот такие карты. Это бонусные карты «Магнит». Вчера я зашла в «Магнит Косметик», и сейчас их выдают бесплатно. Активирую карту и оплачиваю бонусами до 100% покупки. А у вас такое есть уже в «Магнитах»? Это замечательно, почему бы и нет, хоть какие-то там бонусы будут. Единственное, вот в пятерочке, я не знаю, сколько я туда хожу, собираю, а там все то 3 рубля, то 10 рублей. Та помада. Номер у меня 430. Не фокусируется. И сейчас вам покажу. Вот такой персиковый цвет. Она еще с блестками. Ну вот хотела такое, потому что уже все мои матовые, все мои нюдовые как-то вот мне уже поднадоели. А это такая вот приятная для губ. И цвет такой интересный. Смотрите, была в Леруа, купила верест обыкновенный. Вот. А этот горшочек у меня с фикс прайса. Ну, пока так их посадила, конечно, им здесь не место, но вот мне так захотелось, чтобы они пока здесь повисели. И купила вот такой кипарисовик бульварный. Как-то так. Смотрите, какая прелесть. Мне так понравился. И цены, вы знаете, вот этот кипарисовик 163 рубля стоит, а этот 73 рубля. Были побольше, но я вот взяла такой маленький. И вот они вот так висят. И идея такая классная с этими горшочками. Они там вот, крепление у них такое, видите? Классный. Мне очень понравилось. Как вам? Пишите в комментариях. Чуть-чуть вам покажу свой палисадник. Засохла моя невеста. Не знаю, что с ней делать. Мама говорит, обрежь, засыпь землей, и может быть все будет хорошо. Вот это тоже как-то такой вот чахлик. Ну, а все остальные прям вот фу, великолепно все. Меня радует. Посмотрите, какая здесь шапка. Ну, такая красота. Все мои лимонники. Вот эти растения как-то... Ромашка вроде прижилась. Все остальное стоит, растет, меня радует. И вот они, видите? Ну, пускай они там пока повисят. Дерево мое стоит, листья засохли и опали. Но так природа уже. Ничего с этим не сделаешь. Так что вот мой палисадник. Единственное, что вот эта невеста что-то зачахла. Вот уже затерли мне ламинат.
затиркой. И посмотрите, он сразу все мне помыл. И вот такие вот остались разводы. Я вчера 2 или 3 часа это все мыла, ничего у меня не получается. Сейчас буду в интернете искать, как можно отмыть, потому что, ну, это вообще кошмар. Ну, что это за такие рабочие, вот всю свою работу правильно не выполняют. Извини, я тебе не за 200 рублей, 500 рублей это тоже деньги. Ну, вот так, видите, вот эти пятна. Посоветуйте, может быть, кто знает, как их можно убрать, потому что вчера я уже всем подряд терла. Здесь, видите, нормально, я до этого уже убирала. А эту часть он еще мне делал, потому что она мне не понравилась. Здесь были дырочки, пробелы. Здесь такая же история на кухне. Где-то уже у меня получилось оттереть, а вот где-то, видите, вот, пожалуйста. И таких мест, вот, я не знаю, ну как таким быть неаккуратным? Вот, смотрите, вот как это, что это? Вот, ну как вот, ну не знаю я, вот, просто не знаю. Все, он не приходит, свои вещички, вот, оставил, и все, парень исчез. Деньги я ему отдала, как мы договорились, 13 тысяч, но вот некоторым нюансом, но очень недовольна. Стена вот так у меня получились эти кабанчики. Близко не буду показывать, тоже есть дефекты, поэтому очень расстроена, но так общим планом вроде бы и неплохо. И здесь вот тоже. Сейчас собралась кофеек попить. Теперь я займусь сама этими стенами. Купила штукатурку, купила краску. Буду сама все делать. Не могу уже, у меня нервов не хватает. Ну что, вот такая у меня стена получилась. Сейчас вот подойду. Вот такие квадратики. Ну, это я уже показывала. И хочу сделать, чтобы это была кирпичная. Вчера у меня был только коричневый цвет. Я нанесла, так пробно сделала, но мне не нравится. Поэтому я вот докупила всякие всевозможные колоры. Завтра у меня будет побольше времени, и я приду. Сегодня я просто опять оттирала кафель от затирки. Это ненормально. Вот просто. Ладно, побежала. Мне сейчас надо ехать в Краснодар на работу. Поэтому сижу, уже переживаю. Нету транспорта моего. И вот смотрю, как дети вот играются в эту трубу. И вот переживаю, прям за них сижу. Мне прям туда хочется пойти и прогнать их. Смотрите, какая леди в красном. Юбка красная, пиджак красный. По стилю. Где моя маршрутка? Вот смотрите, что они с этой трубой делают. Они там катаются и сверху, и снизу, пока что-то не произойдет. Опасно очень. Смотрите, прикол. Парень стал измерение жира в организме бесплатно. Перекрестки и в Магните. Сейчас вам покажу, что я в этот раз купила. Так, мне очень понравилась вот эта Свобода био-йогурт. Я взяла с клубникой и взяла с персиком. Да, с персиком. Очень вкусная. Мне вот очень понравилось. Заморозки. В этот раз я взяла ризотто с курицей. Это для Коли. Дальше картофель по-деревенски с травами фермерский. Буду в морозилку ложить. Так, взяла вот такое филе из белой рыбы в кляре. Это я, по-моему, в Перекрестке купила. Дальше чуть-чуть винегрета взяла. Обленилась, ничего сегодня не готовила.
Поэтому кое-что здесь готовое будет. Так, и 2 окорочка взяла. Сосиски сочные. Испанская смесь. И чуть-чуть взяла креветок. Это я хочу сейчас приготовить Коле на завтра. Рис, креветки, чеснок и болгарский перец. Вот, все соединю. И должно получиться все вкусненько. Сейчас я это все уберу и дальше вам покажу. Продолжаем дальше. 2 вот таких городских булочки. Рис мистраль янтарный. Так, это у нас пропаренный длиннозерновой. Вот сейчас с ним буду готовить креветки. Хлеб. Это какой у нас деревенский. Взяла вот такие вот берлинки. Между прочим, очень понравились. Такие они, знаете, вкусные, нежные. Их продают в Перекрестке и в Пятерочке. Каракум. Так, Nestlé Gold. Это в Перекрестке было по акции что-то около 60 чем-то рублей. Нет, 99 рублей. Но здесь большая пачка. Чудо. Яйца. Еще взяла халва с миндалем. 2 вот таких вот печенья, пирожное. Вот такую взяла конфету. Даже не знаю, что это такое. Марципан. Да. С орешками. Чеснок. И здесь еще Коля днем купил курабье, сухари. Все, вот такие у нас сегодня были покупки. Завтра надо будет покупать мясо. Мясо нет. Доготавливаю ужин. Здесь у меня овощи, торша, морковь, болгарский перец, кукуруза, горох, что-то еще. И вот рис. Рис у меня с креветками и с болгарским перчиком. Совсем-совсем чуть-чуть чесночок. И все. Вот такой у нас будет. Завтра, вернее, будет у Коли обед. Сейчас надо помыть печку. Все извиняюсь за выражение, не буду говорить, что. Так что все готово. Включаю маме. И мама собрала еще малину в октябре. Представляете? Она, правда, мелкая, но очень даже сладкая. И передали нам кучу орехов грецких. Так что будем доедать последнюю малину этого года и есть орехи. Буду со всеми вами прощаться ненадолго. До завтра и всем пока-пока.